Пришел мой час уверовать в свет Бога. Ответ я должен дать или да, или нет. Я не могу сказать: еще немного, дай время, чтобы дать тебе ответ. Или да, или нет. Он ждет, чтоб я ответил. Ты хочешь вечных благ или вечной тьмы? Мне, может, завтра не встречать рассвета. Сейчас решать я должен, с кем идти. Стучал мне в сердце Бог мой очень часто. Всегда Он говорил: услышь меня. А я не понимал, не слушал Бога. Я слушал голос тьмы, Он вел меня. Но Божий зов был частый и повторный. Теперь я приоткрыл Ему врата, и Он зажег искру в сердечке темном. Все время Бог желал спасти меня. В разбитом сердце слышен зов прекрасный. Глаз Божий тихо шепчет о любви. С разбитым сердцем не найдешь ты счастья, но я бы мог любовь с него сплести. Отдай его ты мне во свет изящный. Твое сердце благом напою, в душе своей приобретешь ты счастье. Не думай долго, я терплю и жду. И этот чистый, добрый голос в сердце стучит ко мне и просится войти и излечить меня телесно, мне душу возродить, согреть, спасти. Пришел мой час открыться сердцем Богу. Мой Бог меня с любовью пробудил. И говорю я: да, во славу Богу, Спаситель мой, меня ты возродил.